Самое древнее ископаемое, похожее на дерево, что мы нашли в окаменелостях, датируется 350 миллионами лет назад. Lo más parecido a un árbol que hemos encontrado en los fósiles es de hace 350 millones de años. Однако акулы плавали в древних морях уже 400 миллионов лет назад. Sin embargo, los tiburones ya nadaban en el mar hace 400 millones de años. Самое древнее ископаемое, похожее на дерево, что мы нашли в окаменелостях, датируется 350 миллионами лет назад. Lo más parecido a un árbol que hemos encontrado en los fósiles es de hace 350 millones de años. Однако акулы плавали в древних морях уже 400 миллионов лет назад. Sin embargo, los tiburones ya nadaban en el mar hace 400 millones de años. И все же акулы пережили несколько массовых вымираний и множество катастроф. Просто невероятно. Sin embargo, los tiburones han sobrevivido a varias extinciones masivas y a muchas catástrofes. Parece mentira. Самое древнее ископаемое, похожее на дерево, что мы нашли в окаменелостях, датируется 350 миллионами лет назад. Lo más parecido a un árbol que hemos encontrado en los fósiles es de hace 350 millones de años. И все же акулы пережили несколько массовых вымираний и множество катастроф. Просто невероятно. Sin embargo, los tiburones han sobrevivido a varias extinciones masivas y a muchas catástrofes. Parece mentira. Рыжий или рыжая – это некий человек, у которого волосы оранжевого или похожего на красный цвета. Un pelirrojo o una pelirroja es una persona que tiene el pelo de color anaranjado o de color parecido al rojo. Однако акулы плавали в древних морях уже 400 миллионов лет назад. Sin embargo, los tiburones ya nadaban en el mar
hace 400 millones de años. Рыжий или рыжая — это некий человек, у которого волосы оранжевого или похожего на красный цвета. Un pelirrojo o una pelirroja es una persona que tiene el pelo de color anaranjado o de color parecido al rojo. Рыжеволосые люди нуждаются в большем количестве анестезии, чем люди с волосами других цветов. Las personas pelirrojas necesitan más anestesia que las personas que tienen el pelo de otros colores. И все же акулы пережили несколько массовых вымираний и множество катастроф. Просто невероятно. Sin embargo, los tiburones han sobrevivido a varias extinciones masivas y a muchas catástrofes. Parece mentira. Рыжеволосые люди нуждаются в большем количестве анестезии, чем люди с волосами других цветов. Las personas pelirrojas necesitan más anestesia que las personas que tienen el pelo de otros colores. Анестезия – это лекарство, которое используется для того, чтобы человек не чувствовал боли. La anestesia es un medicamento que se utiliza para que la persona no sienta dolor. Рыжий или рыжая — это некий человек, у которого волосы оранжевого или похожего на красный цвета. Un pelirrojo o una pelirroja es una persona que tiene el pelo de color anaranjado o de color parecido al rojo. Анестезия – это лекарство, которое используется для того, чтобы человек не чувствовал боли. La anestesia es un medicamento que se utiliza para que la persona no sienta dolor. Рыжеволосые люди нуждаются в большем количестве анестезии, потому что они более чувствительны к боли, чем люди с темными, каштановыми или светлыми волосами. Pues las personas pelirrojas necesitan más anestesia porque son más sensibles al dolor que las personas morenas, castañas o rubias. Рыжеволосые люди нуждаются в большем количестве анестезии, чем люди с волосами других цветов.
Las personas pelirrojas necesitan más anestesia que las personas que tienen el pelo de otros colores. Рыжеволосые люди нуждаются в большем количестве анестезии, потому что они более чувствительны к боли, чем люди с темными, каштановыми или светлыми волосами. Pues las personas pelirrojas necesitan más anestesia, porque son más sensibles al dolor que las personas morenas, castañas o rubias. Когда врач должен ввести анестезию рыжеволосому пациенту, он использует примерно на 20% больше анестетика, чем для других людей. Cuando un médico o una médica tienen que poner anestesia a un paciente pelirrojo, usan aproximadamente un 20% más de anestesia que con otras personas. Анестезия – это лекарство, которое используется для того, чтобы человек не чувствовал боли. La anestesia es un medicamento que se utiliza para que la persona no sienta dolor. Когда врач должен ввести анестезию рыжеволосому пациенту, он использует примерно на 20% больше анестетика, чем для других людей. Cuando un médico o una médica tienen que poner anestesia a un paciente pelirrojo, usan aproximadamente un 20% más de anestesia que con otras personas. Не знаю, думал ли ты об этом когда-нибудь, но интересным путешествием может стать посещение Антарктиды. No sé si lo has pensado alguna vez, pero un viaje interesante puede ser visitar la Antártida. Рыжеволосые люди нуждаются в большем количестве анестезии, потому что они более чувствительны к боли, чем люди с темными, каштановыми или светлыми волосами. Pues las personas pelirrojas necesitan más anestesia, porque son más sensibles al dolor que las personas morenas, castañas o rubias. Не знаю, думал ли ты об этом когда-нибудь, но интересным путешествием может стать посещение Антарктиды. No sé si lo has pensado alguna vez, pero un viaje interesante puede ser visitar la Antártida. Антарктида – это покрытый льдом континент, расположенный на Южном полюсе. La Antártida es el continente helado que está en el Polo Sur.
Когда врач должен ввести анестезию рыжеволосому пациенту, он использует примерно на 20% больше анестетика, чем для других людей. Cuando un médico o una médica tienen que poner anestesia a un paciente pelirrojo, usan aproximadamente un 20% más de anestesia que con otras personas. Антарктида — это покрытый льдом континент, расположенный на Южном полюсе. La Antártida es el continente helado que está en el Polo Sur. Антарктида – это важный континент. Не забывай, что Антарктида по размеру больше всей Европы. La Antártida es un continente importante. Ten en cuenta que es más grande que toda Europa. Не знаю, думал ли ты об этом когда-нибудь, но интересным путешествием может стать посещение Антарктиды. No sé si lo has pensado alguna vez, pero un viaje interesante puede ser visitar la Antártida. Антарктида – это важный континент. Не забывай, что Антарктида по размеру больше всей Европы. La Antártida es un continente importante. Ten en cuenta que es más grande que toda Europa. В Антарктиде находится ровно 2 банкомата. И вот проблема. Банкоматов 2, но работает только один. En la Antártida hay exactamente 2 cajeros automáticos. Pues bien, hay un problema. En la Antártida hay 2, pero solo funciona uno. Антарктида — это покрытый льдом континент, расположенный на Южном полюсе. La Antártida es el continente helado que está en el Polo Sur. В Антарктиде находится ровно 2 банкомата. И вот проблема. Банкоматов 2, но работает только один. En la Antártida hay exactamente 2 cajeros automáticos. Pues bien, hay un problema. En la Antártida hay 2, pero solo funciona uno. Банкомат – это устройство, в котором можно снять наличные деньги с помощью карты. Банкоматы есть во всех городах мира. Un cajero automático es una máquina en la que puedes sacar dinero usando una tarjeta.
Los hay en todas las ciudades del mundo. Антарктида – это важный континент. Не забывай, что Антарктида по размеру больше всей Европы. La Antártida es un continente importante. Ten en cuenta que es más grande que toda Europa. Банкомат – это устройство, в котором можно снять наличные деньги с помощью карты. Банкоматы есть во всех городах мира. Un cajero automático es una máquina en la que puedes sacar dinero usando una tarjeta. Los hay en todas las ciudades del mundo. В Антарктиде находится ровно 2 банкомата. Однако нужно учитывать, что торговых центров там не так уж и много. En la Antártida hay exactamente 2 cajeros automáticos. Bueno, hay que tener en cuenta que allí no hay muchos centros comerciales. В Антарктиде находится ровно 2 банкомата. И вот проблема. Банкоматов 2, но работает только один. En la Antártida hay exactamente 2 cajeros automáticos. Pues bien, hay un problema. En la Antártida hay 2, pero solo funciona uno. В Антарктиде находится ровно 2 банкомата. Однако нужно учитывать, что торговых центров там не так уж и много. En la Antártida hay exactamente 2 cajeros automáticos. Bueno, hay que tener en cuenta que allí no hay muchos centros comerciales. Если ты знаком с историей США, то наверняка знаешь, что Джон Тайлер был 10-м президентом этой страны. Si conoces la historia de Estados Unidos, sabrás que John Tyler fue el 10º presidente de este país. Банкомат – это устройство, в котором можно снять наличные деньги с помощью карты. Банкоматы есть во всех городах мира. Un cajero automático es una máquina en la que puedes sacar dinero usando una tarjeta. Los hay en todas las ciudades del mundo. Если ты знаком с историей США, то наверняка знаешь, что Джон Тайлер был 10-м президентом этой страны. Si conoces la historia de Estados Unidos, sabrás que John Tyler
fue el 10º presidente de este país. Джон Тайлер родился в 1790 году. John Tyler nació en el año 1790. В Антарктиде находится ровно 2 банкомата. Однако нужно учитывать, что торговых центров там не так уж и много. En la Antártida hay exactamente 2 cajeros automáticos. Bueno, hay que tener en cuenta que allí no hay muchos centros comerciales. Джон Тайлер родился в 1790 году. John Tyler nació en el año 1790. Джон Тайлер, возможно, не такой известный президент, как Джордж Вашингтон, Авраам Линкольн или Томас Джефферсон, но с ним связана одна любопытная деталь. Его внуки до сих пор живы. John Tyler quizá no es un presidente tan conocido como George Washington, Abraham Lincoln o Thomas Jefferson, pero John Tyler tiene una anécdota curiosa. Tiene nietos vivos. Если ты знаком с историей США, то наверняка знаешь, что Джон Тайлер был 10-м президентом этой страны. Si conoces la historia de Estados Unidos, sabrás que John Tyler fue el 10º presidente de este país. Джон Тайлер, возможно, не такой известный президент, как Джордж Вашингтон, Авраам Линкольн или Томас Джефферсон, но с ним связана одна любопытная деталь. Его внуки до сих пор живы. John Tyler quizá no es un presidente tan conocido como George Washington, Abraham Lincoln o Thomas Jefferson, pero John Tyler tiene una anécdota curiosa. Tiene nietos vivos. Внук — это член семьи. Если у тебя есть сын, а у твоего сына тоже есть сын, то этот сын является твоим внуком. Надеюсь, я понятно объяснил это. Un nieto es un miembro de la familia. Si tienes un hijo y tu hijo tiene un hijo propio, ese hijo es tu nieto. Espero explicarlo bien. Джон Тайлер родился в 1790 году.
John Tyler nació en el año 1790. Внук — это член семьи. Если у тебя есть сын, а у твоего сына тоже есть сын, то этот сын является твоим внуком. Надеюсь, я понятно объяснил это. Un nieto es un miembro de la familia. Si tienes un hijo y tu hijo tiene un hijo propio, ese hijo es tu nieto. Espero explicarlo bien. Как такое возможно, что человек, родившийся в 1790 году, до сих пор имеет живых внуков? ¿Cómo es posible que una persona que nació en el año 1790 tenga nietos vivos? Джон Тайлер, возможно, не такой известный президент, как Джордж Вашингтон, Авраам Линкольн или Томас Джефферсон, но с ним связана одна любопытная деталь. Его внуки до сих пор живы. John Tyler quizá no es un presidente tan conocido como George Washington, Abraham Lincoln o Thomas Jefferson, pero John Tyler tiene una anécdota curiosa. Tiene nietos vivos. Как такое возможно, что человек, родившийся в 1790 году, до сих пор имеет живых внуков? ¿Cómo es posible que una persona que nació en el año 1790 tenga nietos vivos? Внук — это член семьи. Если у тебя есть сын, а у твоего сына тоже есть сын, то этот сын является твоим внуком. Надеюсь, я понятно объяснил это. Un nieto es un miembro de la familia. Si tienes un hijo y tu hijo tiene un hijo propio, ese hijo es tu nieto. Espero explicarlo bien. Как такое возможно, что человек, родившийся в 1790 году, до сих пор имеет живых внуков? ¿Cómo es posible que una persona que nació en el año 1790 tenga nietos vivos?